अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हमारा ये दावा है कि अहमदियत ने इंशाअल्लाह ताला दुनिया पर गालिब आना है। Наше притязание состоит в том, что Ахмадият, иншаллах та'ала, одержит духовную победу над миром. Ахмадият не является чем-то отдельным от ислама. На самом деле истинный ислам и есть Ахмадият. Или Ахмадият и есть истинный ислам. Сколько бы ни шумели наши противники, что Ахмади не являются мусульманами, но свидетельство помощи Всевышнего Аллаха успокаивает всю общину тем, что Бог с нами. Если мир сейчас не может найти где-то истинное исламское учение, то он может найти это только у искренней самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Того имама времени, того обетованного Мессии и обещанного Махди, которого Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, назначил для второго рождения ислама, и посредством которого произойдет оживление ислама. И хотя мусульмане, живущие в мусульманских или и немусульманских странах, стараются донести весть ислама до мира, но они не могут этого сделать, потому что Всевышний Аллах предопределил донести до мира учение и весть истинного ислама посредством искренней самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то есть обетованного Мессии Махди алейхиссалам. Если не сегодня, то завтра мир узнает, что члены Ахмадийской мусульманской общины являются истинными мусульманами, и на самом деле Ахмадийская мусульманская община и представляет истинный ислам. 2 дня тому назад, говорит Хузур, ко мне пришла представительница газеты «Лос-Анджелес Таймс» и задала вопрос. Вы представлены здесь в очень небольшом количестве, в США люди даже не знают о вас. Каким образом вы сможете распространить весь мир, о которой вы утверждаете, что она и является вестью истинного ислама? Я ответил ей, что это относится не только к Америке.
в Америке и во всем остальном мире рано или поздно мы одержим победу над вашими сердцами или сердцами ваших потомков и приведем их в лоно ислама. Я думал, говорит Хузур, что она опубликует мое интервью, представив как-то иначе сказанное мной. Но сегодня, перед тем, как отправиться на пятничную молитву, я прочитал это интервью, опубликованное в газете, и увидел, что она примерно правильно передала смысл моих слов. Истина является то, что предопределение Всевышнего Аллаха всегда поддерживает и помогает пророкам. И это же обещано Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам. И как я уже сказал, говорит Хузур, мы постоянно наблюдаем свидетельство помощи Всевышнего Аллаха, и мы твердо убеждены в том, что Всевышний Аллах всегда являет правдивость слов Священного Корана. Предначертал Аллах, несомненно, победу одержу я и посланники мои. И сегодня это обещание, данное обетованному Мессии, алейхиссалам, которому также были дарованы успокаивающие его слова этого откровения, Всевышний Аллах обязательно явит истинность этих слов. Потому что в данный период времени он назначен Всевышним Аллахом для распространения учения Священного Корана в мире. Поэтому невозможно, чтобы Всевышний Аллах не создал средства поддержки и помощи посланника, назначенного им для распространения религии. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, сказал: Всевышний Аллах назначил своим законом и своим обычаем, что Он и Его посланники всегда одерживают верх. Поскольку я являюсь Его посланником, но без какого-либо нового шариата, нового притязания и нового названия, я пришел, получив имя того благородного посланника печати пророков, саллаллаху алейхи вассалам. Я пришел, полностью подчиняясь ему и став его отражением. Поэтому я утверждаю, что подобно тому, как слова этого аята со времен Адама и до святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, являли свою истинность, он проявит свою истинность и в отношении меня. Разве эти люди своим неповиновением могут преградить путь правдивому Божьему посланнику и его желанию, в то время как все посланники изначально свидетельствовали об истинности этого аята? Нет, напротив, скоро это Божие пророчество, несомненно, победу одержу я и посланники мои, явит свою правдивость. По милости Всевышнего Аллаха у меня нет никакого сомнения, и его не может быть ни у одного правдивого мусульманина Ахмади, что, упаси Аллах, община когда-либо может лишиться поддержки Всевышнего Аллаха или не одержит духовной победы. Каждому мусульманину Ахмади должно быть ясно, о какой победе идет речь. Разве получение власти в стране является победой? Или победа является то, что мусульмане Ахмади в каждой стране станут большинством? Это является одним из видов победы. Но обычай Всевышнего Аллаха состоит в том, что победа имеет два вида и приходит двумя путями. Первый путь бывает в период пророка, и эта победа достигается посредством него. Второй путь
бывает после пророка, и на этом пути победа одерживается посредством распространения учения пророка. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इस तरह फरमाई है कि खुदा की हुज्जत ज़मीन पर पूरी हो जाए। Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, объяснил это таким образом. Для того, чтобы довод Бога возобладал на земле, и никто не смог состязаться с ним, это та победа, которую Всевышний Аллах дарует своим посланникам. Обетованный Мессия, алейхиссалам, продолжает, и таким образом Всевышний Аллах подтверждает их, пророков, истинность сильными знамениями. И Всевышний Аллах посредством них сеет семена той честности, которую посланники хотят распространить в мире. Таким образом, победа посредством посланника одерживается таким образом, что мир узнает о сущности Всевышнего Аллаха. И мир узнает о том, что те доводы и доказательства, которые приводит посланник, он получает благодаря особой помощи и поддержке Всевышнего Аллаха. Никто не может состязаться с пророком в знании и глубоком понимании сути вещей. Потом в его поддержку приходят такие знамения, которые проявляют его правдивость. Несомненно, сопротивление противников, посланников увеличивается. Но они не могут фальсифицировать Божьи доказательства и знамения его правдивости. Противники святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, были очень упрямыми и хотели жить согласно образу жизни своих предков. У них не было никаких доказательств, а присутствовали только упрямство и упорство. Таким образом, на те доказательства и доводы, которые Всевышний Аллах даровал обетованному Мессии, алейхиссалам, у его противников не было ответов при его жизни, и нет их и сегодня. Ему также дарованы знамения затмения Луны и Солнца, которые произошли при его жизни. Раньше так называемые богословы требовали знамения о появлении Махди и Мессии, которыми является затмение Луны и Солнца. Но когда это знамение проявилось, то они начали придавать ему другие значения. И ему были дарованы также знамения в виде землетрясений. И кроме этого, в подтверждение его истинности были дарованы многие другие знамения, которые трудно сосчитать. И не верят в них только те, кто не хочет веровать. Но люди со счастливой природой входят в лоно общины. Пророк сеет то, что он должен посеять, и доносит до мира то правдивое учение, которое он должен донести. И это учение постепенно оказывает свое влияние. И согласно обещанию Всевышнего Аллаха, так и произошло с Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам. И посеянное им семя проявляло и проявляет себя в виде цветущего урожая. Так что это является одним из видов победы. Хотя всего несколько тысяч людей при его жизни принесли обет верности на его руке, но его победой было то, что в подтверждение его истинности Всевышний Аллах явил множество бесчисленных знамений, и никто не смог состязаться с ним в знании и духовности. Вторая часть победы, как я уже сказал, говорит Хузур, начинается после смерти пророка. На самом деле, это является продолжением проявления знамений Всевышнего Аллаха и доказательств истинности пророка. Но эта часть победы начинается после завершения жизни пророка. Хотя враг думает, что тот человек, который притязал на пророчество, уже умер, и тот, кто создал общину, покинул этот мир, и теперь мы одержим победу над созданной им общиной и присоединим ее к себе.
मुफसदाना ख्यालात फैलाकर распространяя कर लेंगे, क्योंकि अब इनको संभालने वाला мысли, ведущие к смуте. Мы отдалим от общины тех людей, मिला था वो अब अपने खात्मे को पहुंच जाएगा। ये दुश्मनों की सोच होती которые вошли в эту общину, потому что сейчас никто не заботится о них, а временная победа, которая была дана посланнику, придет к своему концу. Такими бывают мысли врагов посланников. И таким образом думали противники Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. है। मेरा गला Однако Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам заранее предупредил нас об этом, сказав: गलबा होगा, «Моя победа गलबा будет подобной победе первых посланников». जो वादे हैं И эта победа будет длиться, пока होता चला जाएगा। не выполнятся все обещания Всевышнего Аллаха. ये आपने फरमाया कि मैं फौत भी हो जाऊं तो परेशान ना होना। Он сказал: बीज डाला है «Когда я умру, не беспокойтесь. जो तुखमरेजी की है Семена, которые я посеял, तो का एक सिलसिला станут рядами крепких плодоносящих деревьев, जो दूसरे которые продолжат расти и крепнуть посредством второго могущества Всевышнего Аллаха, पूरा होता रहे। то есть халифата, духовного преемничества обетованного Мессии алейхиссалам, чтобы исполнилось обещание победы. और Таким образом, первая часть обещания Бога о победе пророка выполняется при жизни пророков, जमात अहमदी а вторая после завершения их жизни. किए गए Таким образом, Ахмадийская мусульманская община видит दूसरे выполнение обещаний обетованного Мессии алейхиссалам. बेशक Во второй части обещаний речь идет और गलबा तो होना ही है। о продолжении его учения. अददी Развитие и победа общины, безусловно, будут. Как я уже сказал, эта победа проявится в виде большинства мусульман Ахмади, и мы видим, что это происходит. इस्लाम Но, однако, при этом Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам рассказал нам о наших обязанностях и о том, как мы можем стать участниками этой победы और ये जिम्मेदारियां वही हैं поколение за поколением. जो हमें बताई कि तकवा И это является теми же обязанностями, о которых нам рассказал Священный Коран, а именно следовать по пути богобоязненности, улучшать свою нравственность, постоянно анализируя свое духовное и нравственное состояние, продолжать выполнять миссию, порученную обетованному Мессии алейхиссалам, मिशन को जो हज़रत मसीह и доносить его благую весть до людей. पूरा करो। आप अपने आका व मुता हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी में दुनिया में खुदाए Он пришел в мир, следуя и повинуя своему посланнику Хазрату Мухаммаду, दुनिया को शिरक посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, для установления власти единого Бога खुदा ताला चाहता и очищения мира от многобожия. जो ज़मीन की मुतफर्रिक Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: क्या यूरोप Всевышний Аллах желает, чтобы все те души, которые живут в самых разных поселениях Земли, будь то Европа или Азия, अपने बंदों и обладают добрым естеством, были привлечены им к единобожию, и чтобы все его слуги были собраны в единой вере. को तुम इस मकसद की Это и есть цель Всевышнего Бога, ради которой я был послан в этот мир. Так что следуйте этой цели, но приложив усилия для того, чтобы делать это с мягкостью, проявляя высокую нравственность и с мольбами. और दीन वाहिद पर जमा करने के लिए Поэтому одним из тех дел, которые необходимы для установления мира на единобожии и единой вере, является проповедование. तबलीग है, अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना। दूसरे अपने अखलाक को То есть донесение вести Всевышнего Аллаха. Вторым, довести свою нравственность до высокого уровня. Третьим, просить помощи у Всевышнего Аллаха посредством мольбы. अपने आप को Поэтому сегодня каждый мусульманин Ахмади и каждый человек, который связывает себя с обетованным Мессией, алейхиссалам,
нуждается в том, чтобы осознать и выполнять эти обязанности, чтобы он мог стать средством достижения той цели, ради которой был послан Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Безусловно, Всевышний Аллах даровал знамения и доказательства истинности обетованного Мессии алейхиссалам. И посредством этих знамений мы видим развитие Ахмадията. Если мы посмотрим на свои стремления, то увидим, что они являются частью многих тысяч тех благ и милостей, которые Всевышний Аллах дарует общине. Всевышний Аллах рассказал нам о нашей обязанности проповедовать, и Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам тоже обратил наше внимание на это. Если каждый из нас не будет обращать на это внимание, то он не сможет стать наследником тех милостей, которые связаны с тем, чтобы стать активной частью его общины. Поэтому нам необходимо обратить на это внимание. Безусловно, плоды и блага не даются только за наши стремления, а являются милостью Всевышнего Аллаха. Они являются милостью того Бога, который проявляет уважение к дорогим Ему людям. И когда Он устанавливает кого-то своим особым повелением, то удивительным образом, выполняя свои обещания Ему, Он унижает его врага. И община посланников Всевышнего Аллаха достигает все новых и новых уровней развития. Однако, как я уже сказал, говорит Хузур, нам приказано прилагать усилия. Всевышний Аллах в нескольких местах Священного Корана рассказал об особенностях людей, усердствующих на пути Аллаха. В одном месте Он сказал: «И кто прекраснее речью, чем тот, кто призывает к Аллаху и творит добрые дела, и говорит: поистину я из покорившихся Аллаху». Сура Хамим ас-Саджда, аят 34. Это есть те вещи, совершать которые повелено верующему. То есть призывать к Аллаху или проповедовать, следить за своими поступками, совершать добрые деяния, полностью повиноваться повелениям Всевышнего Аллаха в отношении соблюдения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и перед людьми, и выполнять эти обязанности в соответствии со своими способностями и возможностями. Проповедование не принесет успеха до тех пор, пока мы не станем следить за тем, чтобы наши поступки соответствовали учению Всевышнего Аллаха. И до тех пор, пока вы не начинаете совершать эти поступки, желая снискать благоволение Всевышнего Аллаха, ваше проповедование не будет иметь успеха. Когда мусульманин Ахмади на местных собраниях и общих собраниях общины обещает, что будет отдавать предпочтение религии перед миром, то это должно быть не просто словами, а он должен выполнять их, и тогда мир, увидев наши примеры, обратится к нам. В свое время халифы общины бросали вызов миру, и теперь я, говорит Хузур, обращаясь к миру со словами, что мы будем доносить до мира весь призыв ко Всевышнему Аллаху, не испытывая усталости. И наступит такое время, когда, одержав победу над сердцами людей мира, мы приведем их в лоно ислама. Эта весть доносится последователям обетованного Мессии алейхиссалам до мира с такой верой в добро,
आगे चलाते चले जाएंगे। что красота их поступков и повиновение Всевышнему Аллаху फरमाया है कि तुम में से एक ग्रोह не ऐसा हो стоят на месте. जो दीन का Не стоят на месте, а постоянно улучшаются. तफक्कुर फी दीन रखता हो, И эти люди काम को с большим желанием अपने हम कौमों को और दुनिया को पहुंचाता चला जाए। продолжают लेकिन миссию обетованного Мессии, алейхиссалам, и доносят его благую весть до людей. अगर हमारे पास मुबल्लिगीन की फिलहाल कमी है, Всевышний Аллах говорит, что среди вас должна быть группа людей, तैयार होंगे которая तबलीग के काम आगे बढ़ें। имеют глубокие знания религии и непрерывно доносят весть Всевышнего Аллаха до своего народа и людей всего мира. जाने के लिए बढ़ाते चले जाने के लिए Но приказ призывать ко Всевышнему Аллаху относится не только к ним, а ко всем верующим. जो खुदा ताला के पैगाम को आगे बढ़ाते चले जाएं। अल्लाह ताला के फजल से हर मुल्क में Если у нас пока недостаточное количество миссионеров, то мы не можем ждать, пока они будут подготовлены, и затем продолжать дело проповедования. Для продолжения дела проповедования надо повсюду искать такие группы людей, которые продолжат доносить до людей благую весть Всевышнего Аллаха. कि अमेरिका में मुआशी По милости Всевышнего Аллаха, в каждой стране есть такие группы членов общины, которые имеют страсть к проповедованию, ради этого они жертвуют своим личным временем. लेकिन मैंने देखा है कि अल्लाह ताला Такие люди есть и в США, एक ग्रोह यहाँ несмотря на то, что говорится, что США दुनिया पर मुकदम करने के अहद पर ऐसे आसन रंग में अमल करते हैं по причине экономических трудностей और उनके लिए दुआएं людям приходится больше работать, и по этой причине मुझे मिले हैं, они больше склоняются к зарабатыванию денег. लगाते हैं। लेकिन इस स्टॉल के साथ ही उन्होंने Но по милости Всевышнего Аллаха, здесь я тоже видел такую группу людей, говорит Худур, которые таким прекрасным образом действуют согласно своему обещанию отдавать предпочтение религии перед миром, नजरिया बनाया हुआ что это вызывает восхищение, и из сердца невольно вырываются слова мольбы за них. था कि लिटरेचर नहीं मिलता Я встречался с такими людьми, которые имеют свой маленький бизнес, इस इलाके के लिए, небольшие магазины или киоски, но эти магазины и киоски они сделали средством для проповедования. जो लिटरेचर के जरिए से आ रही है। Раньше они жаловались на отсутствие литературы, а сейчас они говорят, что литературы общины на испанском языке для этого района достаточно. कि Но в настоящее время स्पेनिश बोलने वाले для проповедования, और दीनी इल्म रखने वाले поле проповедования настолько расширилось, что в них появилось более большое желание, чтобы у них как можно быстрее начали работать миссионеры, मुताबिक इंशाअल्लाह ताला говорящие на испанском языке कि वो लिख दे, लेकिन и имеющие глубокие религиозные знания. डिमांड है जमातों को भी अपने बच्चों और नौजवानों में ये रूह पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए Община по мере своих возможностей старается предоставлять им миссионеров, но если увеличивается потребность общин в миссионерах, ताकि यहाँ के मुकामी माहौल то общины должны стараться создавать в своих детях и юношах такое чувство, чтобы они предлагали себя для обучения в Джамия Ахмадия और जोश с целью получения религиозных знаний, जो है чтобы в общины направлялись те миссионеры, पुराने अहमदियों और बड़े उम्र के लोगों में नहीं которые знают язык и местные обычаи и могут донести благую весть обетованного Мессии алейхиссалам до своего окружения. И страсть к проповедованию есть не только у тех членов общины, которые уже давно в ней, и пожилых людях, но в некоторых юношах, कि किस तरह इन लोगों को но и в некоторых юношах. Один новообращенный мусульманин Ахмади, जिनके который живет в этом районе, вероятно в Пей-Пойнте, इन लोगों में пришел встретиться со мной. किस तरह पहुँचाया जाए, У него есть большая страсть जल्द पहुँचाया जाए। к проповедованию, и он имеет большое желание как можно быстрее донести весть истинного ислама, दलाइल भी याद कर Ахмадията, до местных испаноговорящих людей. उन लोगों के लिए Он сказал, я знаю на память 40% Библии, भी हैं, लेकिन इसे तो जो नहीं देते, и сейчас я изучаю доказательства истинности Священного Корана. तबलीग करता हूँ और बुकाल В этом содержится послание тем мусульманам Ахмади, जा रहे हैं, которые уже давно मजहब से नहीं, в общине ताला से नहीं, и не обращают на это उनको खुदा внимания. Он сказал, что он занимается проповедованием, и по его словам, पूरा करने के लिए
Есть много людей, которые отдаляются от католичества, но они отдаляются от религии Всевышнего Бога. उनको सच्चे मजहब से रोशनास करवाने के लिए И у них есть желание обрести Бога. करने के लिए Поэтому для заполнения этой пустоты мы должны быть первыми. बहरहाल मैंने उनके जोश को देखते हुए Мы очень нуждаемся в проповедовании для того, чтобы познакомить этих людей с истинной религией и приблизить их к Всевышнему Аллаху. गुफ्तगू की है। Словом, увидев его страстное желание проповедовать, мое внимание обратилось к этому вопросу, и я очень подробно разговаривал об этом с главным миссионером общины США, чтобы составить специальную программу по проповедованию в этом районе. Я сказал также об этом главе общины США. ज्यादा काम करें Если они вместе со всей системой общины приложат усилия कि उस्मानवी लोगों में и составят программу временного посвящения в Акфе-Арзи и будут больше прилагать усилий в тех районах, मुतालबात तो अब इतने ज्यादा в बढ़ которых сложились для этого благоприятные обстоятельства, कि तारुफ то местные испаноговорящие люди этого района познакомятся с истинным исламом Ахмадиятом. И нам необходимо это делать. अमेरिका में В настоящее время уже нет беспокойства о том, как познакомить людей с общиной, но при этом значительно возросла потребность общин в миссионерах. Всевышний Аллах открыл для общины такие пути, что это вызывает удивление. दें और लिटरेचर दें И это мы видим не только в Северной Америке, но и в странах Южной Америки. В таких странах, как, например, Гватемала, есть такие мусульмане Ахмади, которые имеют большую страсть призывать к Всевышнему Аллаху, и они сказали: дайте нам миссионеров и литературу на местном диалекте испанского языка. Они сказали на местном диалекте испанского языка, потому что он отличается от того испанского языка, на котором говорят в Испании. А наша литература на испанском языке обычно издается в Испании. तो कहने लगे कि आपको वहाँ की फिक्र है जहाँ सिर्फ 40 А когда я им сказал, что наше внимание сейчас сосредоточено на Испании, и пока используете литературу, издаваемую там, они мне сказали: हैं वो हकीकी मददगार вы заботитесь о той стране, в которой живет только 40 миллионов, मुस्लिम को अता но не беспокойтесь о тех странах, в которых живет 400 миллионов испаноговорящих людей. लगता है कि अल्लाह ताला की तकदीर Вот это и есть जा रही है те истинные помощники अमेरिका में भी और साथ के и призывающие ко Всевышнему Аллаху, которых Всевышний Аллах дарует обетованному Мессии алейхиссалам. Поэтому мне кажется, говорит Хузур, что предопределение Всевышнего Аллаха сейчас уравняло все земли для принятия обетованного Мессии алейхиссалам. Одни и те же ветры принятия общины дуют и в США, и в соседних странах. जान भी है लेकिन और अब सच्चे मजहब की तलाश है Говорится, что в Калифорнии испаноязычные люди составляют большинство, ये खास प्रोग्राम बन и кажется, что у большинства из них есть тяга к религии, अपनी जिम्मेदारी и они находятся в поиске истинной религии, поэтому вы должны составить специальную программу религиозную для этого штата. И живущие в этом штате мусульмане Ахмади должны обратить внимание к выполнению своих обязанностей. कोशिश करें Используйте ту литературу, которая сейчас у вас есть и доставляется вам. ऐसी है И как можно быстрее постарайтесь подготовить литературу на местном диалекте испанского языка. अजहर हनीफ साहब Я думаю, что после проповедования в этом штате, говорит Хузур, расширилось आने से कुछ दिन после того, как наш миссионер, पहले मसीह राब уважаемый Асхар Ханиф, ताला के एक रोया за несколько дней до моего приезда в США представил мне одно письмо, в котором он рассказал о сне четвертого халифа обетованного Мессии, рахимуллаху тааля. तो मेरे सामने नहीं लेकिन जहाँ तक मुझे याद है रोया ये थी उन्होंने देखा था कि Который рассказал об этом сне, вероятно, в одной из своих проповедей. नदियों का है और वहाँ Сейчас у меня нет этого письма, но, насколько я помню, लगा он видел плещущееся море мусульман Ахмади. И четвертый халиф сказал: अगर हम कोशिश करें мне показалось, что это было в районе Лос-Анджелеса. इस कोशिश में लग जाए Поэтому пусть каждый из нас приложит усилия в этом направлении. या जल्द उसके आसार Истинные духовные преобразования и их благие последствия становятся видны тогда, когда все люди прилагают для этого усилия. तो ये तो यकीनन Поэтому इलाही तकदीर है कि खुदा ताला ने हज़रत मसीह मौद предопределением Аллаха является то, что Всевышний Аллах выполнит свои обещания о духовной победе
Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. तो फिर यहाँ रहने वाले हर अहमदी को Но если мы хотим стать участниками исполнения этого обещания, अपनी то каждому мусульманину Ахмади, живущему в этом штате, होगा जो अल्लाह ताला की надо будет привести свои мысли तरफ ये सोच रखते हैं в соответствии с предопределением Всевышнего Аллаха. हिम्मती की वजह से Некоторые люди из-за своей нерешительности говорят, что люди, इनको दीन से कोई живущие здесь, यहाँ तो दुनिया की सबसे являются исключительно мирскими людьми, यहाँ तो बिहाऊ बहुत и у них нет никакого интереса к религии. लेकिन एक बहुत बड़ा तबका हमारा इंतजार भी कर रहा Да, в этой стране самая большая индустрия кино. है और Производится самое большое количество фильмов в мире. मेरे दिल में ये करता जा रहा है कि भाई नहीं Также говорится, что здесь много бессмысленного смеха. इनकलाब इस इलाके से ही आए Это правда, и все это есть, но тем не менее здесь есть одна большая группа людей, इनके कंधे पर रखकर बहाने नहीं तलाश которая ждет нас. И чем больше я думаю, बस जहाँ тем больше в моем сердце укрепляется мысль, एक खास प्रोग्राम के लिए что духовное преобразование Ахмадиятов в США फिर उसको पर अमल दरामद करना चाहिए начнется с этого штата. Поэтому, положив свои слабости на их плечи, мы не должны искать предлоги для того, чтобы не заниматься проповедованием. С одной стороны, система общины должна составить специальную программу для проповедования. अहमदी नहीं А если она составлена, то выполнять ее. की ये भी जिम्मेदारी भी Также и наши организации должны приложить усилия в этом направлении. कहते बैत Но это не является обязанностью только мусульманина Ахмади, живущего в этом штате. कि अल्लाह ताला की तरफ А это является обязанностью каждого мусульманина Ахмади, живущего в этой стране. यानी हमारे И его обет верности возлагает на него обязанность призывать ко Всевышнему Аллаху, इजहार совершать добрые дела तो जो था и проявлять полное повиновение Аллаху. रसूल की कोशिश करें और ये किस तरह होगा इसके लिए हमें Он должен обратить особое внимание к выполнению этой обязанности и постараться достигнуть хороших результатов. И для того, чтобы мы могли достигнуть хороших результатов, мы должны обратить свое внимание к словам обетованного Мессии алейхиссалам दार हैं и понять, что Он от нас хочет и какими Он хочет видеть нас. कि हमने बैत Недостаточно просто сказать, мы являемся мирскими людьми, и для нас достаточно того, что мы дали обет верности. बेशक हर अहमदी Мы не сможем избежать того, чтобы не отвечать перед Всевышним Аллахом. Каждый мусульманин Ахмади, बैत में आकर принесший обет верности Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам, नबी के относительно других находится в лучшем положении и спасен от греха непризнания пророка. लेकिन हकीकी मोमिन वो है जो तरक्की की मंजिलें तय करता है Но поистине верующим является тот, кто преодолевает все уровни развития. ज़ाहिरी फरमान Мы должны расти в вере и не оставаться только в положении асламна, करता है принявших ислам, а стараться перейти в более высокое положение развития веры, कानों में выйти из положения повиновения на показ и перейти в положение полного повиновения. Здесь живет много мусульман Ахмади, в семьях которых Ахмадият существует со времен их прадедов. असलमना से बहुत आगे निकलकर Их прадеды перешли из положения асламна в положение амана, बस उनकी कुर्बानियों и они явили примеры और उनकी удивительных пожертвований. Поэтому обязанностью их потомков भी является проявлять уважение к их пожертвованиям и их желаниям. जब उनकी ख्वाहिशात का एहतराम होगा तो फिर उनकी दुआओं को भी वारिस बनेंगे बस यहाँ पुराने रहने Когда вы будете уважать их желания, тогда вы станете наследниками их молитв. कि उन्होंने अपने बुजुर्गों को अदा करा इसके अलावा यहाँ अफराद जमात का Поэтому уже давно живущие здесь мусульмане Ахмади должны следить за тем, आना शुरू чтобы уважать права своих прадедов. इसलिए कि उनके अपने मुल्क में Кроме них, в течение последних нескольких лет यहाँ сюда начали приезжать новые мусульмане Ахмади, и они делают только по той причине, это делают по той причине, что они подвергались притеснениям из-за своей веры. और अपने जज्ब कर रही हैं कि बहसीत अहमदी
उन्हें उनके अपने मुल्क में शहरी हुकूक Государства западных стран, в том числе США, предоставляют им вид на жительство и принимают их в своих странах, потому что мусульмане Ахмади पीसा जा रहा है। лишены в своей стране всех прав и попадают в жернова гонений. जमात अहमदिया Вы приехали сюда, होने की वजह से है। уже будучи мусульманами Ахмади, इस बात का तकाजा и это требует от вас कि एक того, чтобы вы стали примером होने का नमूना भी दिखा। активно действующего мусульманина Ахмади. यहाँ मैं फिर इस बात की तरफ तवज्जो दिलाऊंगा कि यहाँ जो asylum seeker हैं, Я обращаю ваше внимание на то, говорит Хузур, что те, काम кто приехал сюда в качестве беженца и беспокоится из-за отсутствия работы, должен искать работу. है उसमें लिटरेचर लेकर Но в свободное время और तबलीग им надо выходить из дома с литературой общины и выполнять свою обязанность होता है, по проповедованию. जान छूटेगी И उससे। таким образом вы избавите себя от депрессии и бессмысленного сидения дома. और इंशाल्लाह कर И по благословению Всевышнего Аллаха вполне возможно, что Он улучшит ваше положение. मैं मुख्तसरन И, иншаллах, Он сделает चाहता это. हूँ कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम किस किस्म की जमात Я вкратце хочу рассказать о том, говорит Хузур, какой хотел видеть свою общину Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам и чего он ожидает от нас. सिलसिला इसलिए कायम हुआ है Самое первое, что он сказал, это то, что अल्लाह ताला эта община установлена для того, чтобы увеличилась вера человека कुरान शरीफ से पता во Всевышнего Аллаха. कि ईमान तदब्बुर और गौर से बढ़ता Он сказал, что из священного Корана мы узнаем, ताला पर ईमान что вера के लिए увеличивается в результате глубоких размышлений и раздумий. कुरान करीम Поэтому для укрепления нашей веры во Всевышнего Аллаха мы должны постоянно читать его книгу, священный Коран, लिटरेचर हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम и размышлять над ней. गए हैं उसको ना पढ़कर हम अपने Не читая тех книг, которые в большом количестве оставил нам Хадрат Обетованный Мессия алейхиссалам, आप में कमजोरी का мы лишаем себя благословения, इस तरफ а лишение благословения становится причиной слабости в вере. Поэтому мы должны обратить на это особое внимание. अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को Затем он сказал, что вера увеличивается благодаря знамениям. Всевышний Аллах в качестве знамения даровал обетованному Мессии алейхиссалам следующее откровение. और ये नज़ारे हमने Тебе в большом количестве будут приходить люди из далеких земель. और यही नहीं И примеры этого мы видели во время его жизни, и история сохранила нам эти примеры. और आज भी ये И это же мы каждый год видим во время ежегодных собраний общин в каждой стране. जुमा पढ़ने के लिए सिर्फ सफरी Видим мы это и сегодня, когда со всей страны, претерпев тяготы путешествий и понеся расходы, приехали люди до совершения пятничной молитвы. और ये सब हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की Они сделали это только по той причине, что сюда приехал халиф времени. अगर देखने वाली आंख И эти отношения с Ахмадийским халифатом у них сложились из-за любви к Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. Поэтому, если это увидят इस तरफ имеющие зрение, और हर दिल जो और दिमाग जो गौर करने वाला और तदब्बुर करने वाला है इस बात को अपने सामने रखे сердце и разум, способные к размышлениям, и поразмышляют над этим, ईमान то укрепится их вера в существование Всевышнего Аллаха и в правдивость общины. की ये निशानी बताई कि आपकी बैत में आने के बाद उसने अल्लाह ताला की मोहब्बत Потом он рассказал о признаке правдивого мусульманина Ахмади, который состоит в том, एक सादिक को भेज что после принесения обета верности обетованного Мессии алейхиссалам, जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करे в нем увеличивается любовь ко Всевышнему Аллаху. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: की मोहब्बत में в это время Всевышний Аллах воздвигает правдивого человека, пожелал создать такую общину, воздвигая правдивого человека, जिनकी वजह пожелал создать такую общину, которая любит Всевышнего Аллаха. Поэтому каждый из нас нуждается в том, чтобы внимательно посмотреть на себя и увидеть до какой степени мы развились в любви ко Всевышнему Аллаху. तलाश करने Совершаем ли мы те добрые деяния ради обретения любви к Всевышнему Аллаху, की कोशिश कर रहे हैं совершать которые повелел अगर नहीं Всевышний Аллах в Священном Коране. И стараемся ли мы искать эти добрые деяния, а если мы не ищем их, то мы остаемся в положении асланна, не развиваясь в вере.
कि हम Однако Всевышний Аллах желает от нас, जबकि अल्लाह ताला чтобы мы были крепкими в вере. हमसे ये मुतालबा है Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: ईमानों में मजबूत हों। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं जब я очень хорошо знаю, что поддержка и помощь Всевышнего Аллаха और हम जो कुछ हैं इसी हाल будут сопутствовать нам только тогда, когда мы будем следовать по прямому пути и полностью и со всей искренностью सिरात मुस्तकीम पर चलें। повиноваться святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и примем святое учение священного Корана. फरमाया मैं खूब जानता हूँ कि हमारी जमात और हम जो कुछ हैं इस हाल में अल्लाह ताला Как руководство к действию, तुम्हारे शामिल होगी и दокажем, что обрели все эти качества और своими поступками и своим состоянием. कामिल और सच्ची इत्तिबा करें। कुरान शरीफ Хузур объясняет, то есть наши действия доказывают, что мы действуем в соответствии с этими словами. Мы не просто произносим слова, а действуем в соответствии с этими словами. हमारी अमली हालतें ऐसी हो जाएं कि साबित हो कि हम इन बातों पर अमल कर रहे हैं। फरमाया ना सिर्फ काल से सिर्फ जुबानी बातें ना हो Далее обетованный Мессия, алейхиссалам, говорит: करेंगे не только произносите слова. Если мы принимаем этот путь, то хорошо запомните, что если даже весь мир करना चाहे तो हम захочет уничтожить нас, то он не сможет этого сделать, खुदा हमारे साथ होगा। लेकिन अगर потому что Бог будет с нами. के नाफरमान और उससे कतई ताल्लुक कर चुके हैं Но если мы станем неповинующимися Всевышнему Аллаху и разорвем с Ним отношения, किसी मुखालफत की हाजत नहीं। то не потребуется никакого плана для нашего уничтожения и оказания нам противодействия. खूब याद Он сам первым уничтожит нас. Хорошо запомните, что если вы не примете богобоязненность и не примете большую часть из тех благодеяний, которые Всевышний Аллах желает, чтобы они совершались, तुमको ही हलाक करेगा то Всевышний Аллах самым первым уничтожит вас, और फिर अमली потому что на словах вы уверовали в истину, बात पर हर а своими действиями और मगरूर मत हो कि вы отказываетесь от нее. जब तक पूरा तकवा Не надейтесь на то, что вы дали обет верности, и не гордитесь этим. किसी से रिश्ता नहीं। Вы не обретете спасения, пока полностью не примете богобоязненность. Всевышний Аллах не является родственником кого-либо, и Он не нуждается в заботе ни одного человека. И наши противники, и вы являетесь Его созданиями, и только слова о вере ничем не помогут, пока ваши слова и ваши дела не станут соответствовать друг другу. अमाल सालिया की तरफ Затем, обращая внимание общины к необходимости увеличения богобоязненности, совершению добрых дел फरमाते हैं и обращений с мольбами к Аллаху должным образом, обетованный Мессия алейхиссалам сказал: просто избавиться मुंह से बचना कोई कमाल नहीं от плохих деяний недостаточно. कि इस पर बस न करे, नहीं बल्कि उन्हें दोनों कमाल हासिल करने Наша община не должна останавливаться на этом уровне. Она должна стараться обрести оба качества, यानी बदियों से то есть увеличение богобоязненности, совершение добрых дел и обращение к Аллаху с мольбами должным образом. Для этого обратитесь за помощью к мольбе и проявлению усердия. अपने अमल से असरअंदाज होता है। इसलिए आपने फरमाया कि कौल और फेल तुम्हारा एक Хузур поясняет, то есть избавьтесь от плохих деяний и совершайте добрые деяния. Человек влияет на другого человека своими поступками, поэтому обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что ваши поступки и слова должны соответствовать друг другу. В связи с этим Всевышний Аллах обратил внимание призывающих Всевышнему Аллаху к совершению добрых деяний. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам говорит об этом. Обратитесь за помощью к мягкости и доказывайте истинность общины своей внутренней чистотой и добрыми действиями. Это и есть мой совет вам, помните его. Истинность общины в мире будет доказана тогда, когда то, что внутри нас, हमारा कौल और फेल будет соответствовать тому, что снаружи, जब हम и наши слова будут соответствовать нашим действиям. तालीम बताकर Когда мы, рассказывая о красивом учении ислама, включаем в свою общину новообращенных, и потом, стирая разницу कौम के между народами, फर्क को मिटाकर सही इस्लाम происхождением, цветом кожи, हर एक को भाइयों की तरह обнимаем их как своих братьев согласно правильному исламскому учению, सलूक कर мы должны относиться к ним так, как мы относимся к своим родственникам. अफ्रीकन
В последнее время много потомков афроамериканцев, которые стали мусульманами Ахмади, отдалились от общины. И когда я спросил о причине этого, то они пожаловались мне, что большинство мусульман Ахмади пакистанского происхождения не приняли их. Они рассказывали им об учении ислама, но не действовали в соответствии с этим учением. Хотя это является бедой тех людей, которые отдалились от общины, что они вместо того, чтобы обратить свое внимание к вере, обратили его к людям. Но те люди, которые стали для них причиной заблуждения, стали причастью этой беды. Поэтому мы нуждаемся в том, чтобы обратить на это свое внимание. Сейчас, говорит Худур, я хочу привести последнее изречение обетованного Мессии алейхиссалам. Он сказал: «Хорошо запомните, что для Всевышнего Аллаха не являются дорогими те люди, одеяния которых отличаются от одеяний других, и они очень богатые и любят хорошо поесть. Напротив, Всевышнему Аллаху дороги те, которые отдают предпочтение религии перед миром и становятся полностью принадлежащими Богу. Поэтому обратите свое внимание к этому качеству, а не к первому. Одним из обещаний Всевышнего Аллаха является следующее. И делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до дня воскресения». Сура Аль-Имран, аят 56. Это правда, что Он, Аллах, одержит победу над моими противниками и теми, кто не уверовал в Меня. Но нуждается в глубоких размышлениях то, что не каждый человек, принесший обет верности на моей руке, может войти в число моих последователей до тех пор, пока он не создает себе качество полного повиновения. То есть, пока он не станет полностью повинующимся, он не может войти в число последователей обетованного Мессии. Такого повиновения, словно он растворился в нем. Повиновение и полностью следует по моим стопам. До тех пор, пока он не делает этого, к нему не относится слово повиновение. Отсюда становится ясно, что Всевышний Аллах предопределил для меня такую общину, которая растворяется в повиновении мне и полностью следует мне. Это приносит мне успокоение, и моя печаль сменяется надеждой. Хотя Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам заботился о создании во всем следующей ему общины, и он проявлял беспокойство об этом, но он сказал, что Всевышний Аллах дал ему обещание до судного дня создавать таких людей, которые будут следовать за ним до судного дня. Поэтому он верил, что такие люди будут появляться. Пусть Всевышний Аллах по своей милости дарует обетованному Мессии алейхиссалам таких искренних последователей. Но нам следует беспокоиться о том, чтобы каждый из нас стал получателем того уровня повиновения, который хотел видеть в нас Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Пусть Всевышний Аллах дарует нам обретение этого уровня повиновения, чтобы мы смогли увидеть духовную победу Ахмадията своими глазами. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر